Да. Вот так происходит похорон животных в Голосеевском парке. Возле Первого озера, да. Нынешняя полиция проехала и ничего не сделала. Четко родительский дом продала. Сколько ты говоришь? 13. 13. Слушай, подожди, блин, общественное порицание в парком, в комсомол. Вон, может, там нужно изменить. Тут кевит. Вы, простите меня, я, кажется, глупо сделала. Я утихо, чуть можно?